Ну вот какой помидор 12 -го года. Шкловский. Это шкловский томат. В 12 году. Это сегодня 12 -го июня. Вроде ничего, но в том году был лучше, крупнее был. В этом году он почему-то мелкий. Это, наверное, связано все с дождями дожди вели почти месяц вот он такой лучший, очень мелковатый труп. вот уже начал зреть хорошо хорошо он видно там, там помидорка, там помидорка, там две наверху он уже какой крупный завязался ну есть помидор, но не очень Конечно, в том году было лучше. Ну, на кусту, я думаю, килограмма. Килограмма так три больше не будет. Может еще натянет цеговлю. Да, устатуи до, до сентября И очень, конечно, хорошие кусты вообще, а есть. Вообще офигенные. Вот, вот какой этот куст, о, розденными. все. Вот. Вот он какой помидор. Вот идет, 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 как виноград. Сорт какой скажете? Ну кто вам сорт скажет? Сорт вам, конечно, никто не скажет. У каждого свой сорт. Кто к чему привык и кто к чему понравился. Ну, в принципе, я все, что, что еще снимать. Все.